Друзья, всем привет! У нас сегодня интересная новинка. Victorinox 0.9798.MWC8. Нож, я так понимаю, был разработан еще венгером, судя по форме. Вот. Нейлоновый чехол. Нож должен работать в воде. Я думаю, по этой причине он сделан из нейлона, чтобы воды не бояться. Имеет две биты. Крест и шлиц вставляются вот сюда вот. До щелчка. Вот. Нож имеет полусерейдер. Думаю, связано с тем, что можно было быстрее веревки перерезать. Блокируется на лайнере. Штопор. Кольцо. Шило. Ну и, пожалуй, все на этой стороне. Нож шлюпочный, так называемый, имеет свайку для развязывания узлов и для завязывания узлов. Плоскогубцы с пружинкой, кусачками. Так, ну и стандартно открывашка, отвертка с открывашкой под пиво. Вот такой минимальный набор для яхты.